Уважаемые Артемовцы, гости города, уважаемые народные депутаты. В этой скоротечной жизни мы часто забываем, а иногда не помним наших дедов и прадедов, которые 70 лет назад освобождали нашу землю. Мы не до конца понимаем и чтим тех погибших молодых солдат за нашу независимую Украину. И сегодня мы собрались здесь, и спасибо вам, что вы нас поддержали, уважаемые артемовцы, чтобы сказать всему Донбассу, всей Украине и всем небезразличным людям, что Артемовск это Донбасс. А Донбасс это Украина. Я очень надеюсь и уверен в том, что Артемовский станет углегорском, Дебальцево. Именно поэтому мы организовали гражданское движение штаб обороны Артемовска. Артемовск, Артемовск – многонациональный город. И мы всегда разделяем радость и неудачу. Это наш общий дом, наши общие проблемы. Поэтому должны открыто заявить, что мы – это Украина. И я, как городской голова, вместе с громадой, сделаем все возможное для того, чтобы Артемовск был лучшим городом земли, где жилось всем комфортно и уютно. А для этого мы должны объединить усилия в нашей независимой Украине. Спасибо. Слово надается Киви Ильи Володимировичу. Слава Украине! Смерть врагам! Я хочу сказать, что сегодня своим присутствием и сегодняшней акцией мы все вместе должны показать всей стране, всему миру, что Донбасс был и есть и будет украинской землей, за которую мы готовы положить свои жизни. Сюда враг не пройдет. Здесь нет места сепаратизму. Артемовск – это украинская земля, на которой живут украинские люди. Мы – это те, которые гордо себя можем называть единой украинской нацией. И здесь нет места проявлением терроризма, сепаратизму. Будет все здесь пресечено на корню штаб обороны Артемовска даст достойный отпор любым проявлениям и любым атакам со стороны противника. Мы покажем всей стране, что мы единая, крепкая, украинская нация. Слава Донбассу! Слава украинскому Донбассу! Слово надается Реви Петру Алексеевичу. Дорогие Артемовцы, сегодняшнее событие, это акция вместе нас национализировать и объединить. Дорогие друзья, я не ошибусь, если скажу, что сегодня сердце Украины лежит именно здесь, в Артемовске, потому что Артемовск является линией фронта. Мы пришли сегодня на это вечер, чтобы заявить свою гражданскую и жизненную позицию. Артемьевск – це Донбасс, а Донбасс – це Украина. Сегодня присутствуют здесь артемовцы, которые любят свой родной город, сильные духом. И имеют твердую жизненную позицию. И я убежден в том, что собравшиеся сегодня все здесь пришли по зову своего сердца, чтобы поддержать общественное движение штаб обороны Артемовска, чтобы в дальнейшем встать и защитить наш родной город. Я искренне всем за это признателен, кто не остался сегодня в стороне от этого мероприятия. Мы сильны, потому что мы едины, артемовцы. Спасибо. Слово надается Маркевич Ярославу Владимировичу. Добрый вечер. Я из Харькова, и как харьковчанин я прекрасно знаю, как тяжело на Восточной Украине иногда бывает, ну, как это говорят, удержать город. И мы прекрасно понимаем, насколько это тяжело вам здесь, когда все очень рядом, все очень близко и достаточно тяжело. Мы знаем, как это трудно, и мы всячески вас поддерживаем в вашей борьбе и в вашей жизни. И я очень счастлив, что сейчас, несмотря на погоду, на все условия, вы пришли сюда и послушайте этот концерт. Мы гордимся вами. Держитесь, мы с вами. Запрошується Курчинська Оксана Анатолійовна, депутат радикальної партії. Христос Воскресне! Воскресна Україна! Е, я дійсно народний депутат, але з вами я тут живу вже в Донецькій області, 8 місяць, як координатор добровольців медицини АТО. Ваша лікарня стала моєю рідною лікарнею. Від всіх наших поранених хлопців, від всіх наших військових лікарів, котрі вже кілька місяців пліч опліч працюють з вашими лікарями Артемівська. Велика вам всім подяка, ви герої! Ваша лікарня за ці місяці прийняла більше трьох тисяч поранених. З них півтори тисячі це були військові. Для нас немає поранених військових, але але, або поранених мирне населення. Для нас це всі наші українці. За кожного з вас, за кожного з наших шановних громадян, ми будемо боротися як за свою власну родину, як за свого власного сина або доньку. Сьогодні ми евакуювали поранених на Харків, і серед поранених, котрих ми в першу чергу. Це була людина з пухлиною мозку. Це був пенсіонер з Артемівська. Ми його евакуювали в одну із кращих лікарень сьогодні країни. Нам на Рінімобіль надала наша волонтерська служба і наш шпиталь Пірагова. Це добровольці лікарі зі всієї України. Наш сьогодні з вами, наші лікарі, котрі з нами сьогодні, це не тільки Артемівську, це медична рота номер один Національної гвардії. Це лікарі зі всієї України. Вони були з Майдана і вже п'ятий місяць вони в Артемівську рятують не тільки поранених, але й всіх хворих людей. Ми з вами одна сім'я. І так залишимось. Слава Україні! Запрошую Закрошується Герасимов Артур Володимирович, народний депутат від партії Блок Петра Порошенко. Дорогі Артьомовці, год назад. когда, к сожалению, все это начиналось в марте, апреле, мае. Основной целью Путина было и остается, к сожалению, сейчас доказать, что в сердцах людей, в головах людей здесь, на Донбассе, нет Украины. И вы знаете, каждый митинг, который тогда с украинскими флагами проводился в Донецке, в Горловке, он был на вес золота. Потому что он показывал всему миру, что Путин лжет. Сейчас ситуация точно такая же. Поэтому я бы хотел сказать вам громадное человеческое спасибо за то, что каждый сейчас присутствует здесь. Мы показываем, что у нас есть единая, очень простая позиция. Украина ⁇ это свободная, мирная страна. Мы хотим жить в мире. Мы хотим, чтобы наши дети видели солнечное утро, солнечное небо каждый день, а не разрывы снарядов. Поэтому сейчас еще раз громадное спасибо за наше единство, за то, что вы здесь, за то, что вы поддерживаете украинскую национальную идею и за то, что мы едины не только на Донбассе, мы едины между всеми областями. И вы знаете, я бы хотел еще одну, скажем, вещь сказать. Очень много мы общаемся сейчас с иностранными дипломатами, с иностранными парламентариями. Естественно, все задают вопросы, что происходит на Донбассе. И как только речь заходит о Донбассе, то сразу говорят Славянск, Артемовск, Краматорск. Это уже не просто города, это символы. Спасибо вам. Франции Дмитру Линько, депутат от радикальной партии, экс командир батальона «Свята Мария». Слава Украине! Шановные мешканцы Артемьевска! Я хочу в першу чергу подякувати вам за те, що ви сюди прийшли, і за те, що ви підтримуєте нас і підтримуєте наші гасла, і підтримуєте Україну. Тому що в першу чергу цю війну ми переможемо не тільки зброєю, а нашим духом і нашим патріотизмом. Тому що в тих містах, де народ гордо піднімає і тримає прапор України, ворог не пройде. Тільки разом ми зможемо перемогти. Наш батальйон звільняв і захищав тривалий час Маріуполь. Сьогодні ми стоїмо тут в Артемівську і разом з керівництвом міста, з усіма військовими, і разом з вами в першу чергу ми зробимо все, щоб захистити це місто. І так як сьогодні, ми бачили великий прапор України, він буде завжди над цим містом, тому що тут люди цінують мир, свободу і велику Україну. І ми хочемо йти до цих символів. Ми хочемо свободи, а ми не хочемо війни і те, що нам пропагують сепаратисти, і терористи. Ті люди, які не розуміють, що таке Україна, і ведуть в інший бік, ведуть в Росію, вони приводять до війни, і ми бачимо це за 20 кілометрів відсюда, е, Лінія фронту. І те, що ви тут живете, працюєте і підтримуєте Україну, українські сили, це вже є героїзм. Багато українців не уявляють. Е, з центру, як ви тут тримаєтеся, а ви молодці, ви тримаєтеся, і це правильно. І ми втримаємо це місто. І я вірю в те, що весь Донбас і Крим буде українським. Як би там не було, переможе світло, переможе добро. Слава Україні! Запрошується лупинець Дмитро Валерійович, народний депутат від партії Блок Петра Порошенко. Добрий вечір, жителі города, українського города Артемовська. Я вам скажу, я представитель Верховной Рады от Донецкой области. Мой город небольшой, но такой же украинский, как и Артемовск. В городе Волноваха никогда не висели флаги ни российские триколоры, ни ДНРовские, ни какие-то другие. Только наш символ, только наш желто-блокитный прапор всегда висел и рел над моим городом. Я уверен, что тот пример, который вы сегодня показываете, тот пример, что очень много жителей готовы показывать свою патриотическую позицию, это показатель не только для всей Украины, но и для нашего российского соседа, который думает, что все тут уж так рвутся в объятия непонятных псевдореспублик. Я вам скажу одну вещь. Рядом с нами стоят ребята, которые каждый день и погибают, и рискуют своими жизнями. Ребята в камуфляже. Грош бы была нам цена депутатам Верховной Рады, если бы такие ребята, как наши солдаты, как наши ребята в добровольческих батальонах, как наши ребята в батальонах МВД, каждый каждый день не защищали нашу ненюкую Украину. Низкий им поклон и сегодня э, в Славянске мы открывали памятную доску нашего товарища ровно год назад убили. Это был Владимир Рыбак, первый депутат городского совета, который сразу показал свою украинскую позицию, проявил себя как настоящий украинский патриот на Майдане, в самой Горловке, и был сразу же убит, перед этим несколько дней его пытали. Я предлагаю почтить памятью всех погибших героев, всех тех ребят, которые положили головы, за настоящую независимость, за независимость гордой европейской страны Украина. Спасибо большое. Слава Украине, слава таким героям, как украинские воины. Наш родный Артемьевск, твоя доля в руках нашей молодежи. Саме від вас залежить, якою буде його майбутнє, і ми впевнені, що наше місто, наш Донбас, наша держава будуть дружною, міцною, щасливою та єдиною родиною.